Госдума обратится к национальным парламентам европейских стран с разъяснением своей позиции по российской спецоперации на Украине. Об этом, как передает корреспондент Росбалта, сообщил спикер Госдумы Вячеслав Володин. Предполагается, что соответствующее обращение депутаты Госдумы рассмотрят уже сегодня, 21 сентября. Необходимость выступить с обращением Володин объяснил угрозами, которые, по его словам, звучат в сторону России от политиков из стран Евросоюза. В этой связи хочу сказать, наша страна еще не воевала. Мы защищаем тех, кто проживает в Донбассе, русский мир в Херсонской, Запорожской, Николаевской, Харьковской областях. Они в ЕС должны, наконец, понять, что если только не изменят свою позицию, и если не прекратят поставлять оружие на Украину и наемников, то завтра у них начнутся проблемы, которые покажутся в сравнении с тем, что сейчас, намного серьезнее, заявил Володин. Он убежден, что европейцы, так же как и украинцы, оболванены антироссийской пропагандой, которую ведут США через подконтрольные им сети и информационные ресурсы. В Европе должны подумать, нужна ли им эта война. Сейчас они не думают, потому что не воевали. Но если они и дальше будут подбрасывать в костер дровишки, то первыми пострадают от этого, сказал Володин.